Здравствуйте, дорогие друзья! И сегодня снова с вами в эфире информационно-молодежная передача «Молодым везде дорога». И сегодня в студии с вами я, Анастасия Червякова. 16 июня в городе Сайногорск отметили самый долгожданный летний профессиональный праздник – День Металлурга, куда приезжали известные звезды нашего шоу-бизнеса. И подробнее об этом в моем сюжете. День металлурга в этом году получился особенно теплым, ведь мероприятие в рамках Русал фестиваль на зеленой волне. Наш отдел средств массовой информации тоже побывали на Дне металлурга и расскажем, как это было. На улице Ленина работала площадка Саиногорский Арбат, а в парке активного отдыха молодежный совет Русала организовал развлекательную игровую площадку с конкурсами, играми, пенной дискотекой и фестивалем красок. Поскольку днем в городе особо широкого празднования не было, мы сразу перейдем к главному событию праздника, которого ежегодно ждут не только сайногорцы, но и жители других городов и сел, которые каждый раз приезжают и занимают места на стадионе «Строитель». С шести вечера трибуна и танцевальная зона быстро наполнялись людьми. Все гадали, чем же в этом году удивит русал, а удивлением были – Например, ту самую танцевальную зону в этом году разместили максимально близко к сцене. Поэтому те, кто успел заранее занять места в первых рядах, звезд рассмотрели как надо. На этот раз ведущих стало целых двое. Актриса из сериала Девчонки Полина Максимова и юморист Андрей Родных, которые совместно ведут программу Такое кино на телеканале ТНТ. Ой, стойте, стойте, стойте. Дарья, подождите, подождите. Этот фильм снимался во времена СССР. Во времена СССР то, что вы делаете, не было. Но все хотели. Я понимаю, но не было. Это фильм Афоня. Это сцена в ресторане, где он не совсем адекватно дает деньги девушке. Она поет. Да, милый че, да, милый че. Давайте, девушки, выходите. Ну подождите, не пойте, стойте. Музыка же будет наша. Давайте поддержим девчонок! Ты-то куда пошел? Милый Чок, да милый Чок, Навалился на плечо. Да я милый, я ничего! Я влюбился горячо. Пандерас. Вот представь, что у тебя длинные волосы. А ты представь, что у тебя длинные волосы и гитара. Поэтому представьте, что вы два Антония Бандераса, которые... Прям мать. Ну вот, вы мачо. Давайте, Антоний... Два Антония Бандераса из Саяногорска, Друзья, давайте поддержим аплодисментами. Мужчины! У вас в руки гитары. Давайте, возьмите, я на вашей стороне. Я, ваш... я Мигель из танцев. Здорово, у тебя какая гитара? По-другому держи. Вот. Вы да что ж такое? Мужчины берут. Ты, гидорка, как будто женщин берут в руки. Подожди, да? что ты делаешь? Ты видел гитару? У него длинный гриф. Только, и ах, еще что? не забывайте, Короче, что это все-таки мачо. Да, и, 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 не забудь, что ты мачо. Вот как Стас Михайлов, только испанец. И поехали! А теперь поговорим о наших звездах, которые выходили на сцену и радовали публику. Первой на сцену поднялась певица на песнях которой выросла современная молодежь. Глюкоза с радостью общалась со зрителями. В Саяногорск исполнительница приезжает не первый год, но зрители продолжают подпевать ей. Глюкоза шутила, что среди гостей праздника есть те, кто вырос на ее песнях, а есть и те, кто только вырастет. жуки, на чьих песнях тоже выросло не одно поколение. Непринужденно и невозмутимо Валерий жуков, он показывал толпе танцевальные движения и шутил в своем стиле. рэп умеет читать. Пальчик поднял. У кого пальчики есть? Каждый о своем подумал. Серьезные чувства сподвигло меня. Готовы? А колеса чуть-чуть, -чу. Подвигай меня, а колеса чуть-чуть всю дебет. Серьезные чувства. Понял? давай. давай аккуратно, чтобы не спугнуть. Готовы? А Строитель поднялась популярная группа Йова. С самого начала выступления она стала настоящей бомбой. Качественный вокал, звук, световое представление и постановочные танцы привели зрителей в восторг. Екатерина Иванченкова проделывала невероятные танцевальные трюки, а подпевал известным песням Мама и простая песня весь стадион. Под конец выступления эксцентричная солистка стала рассыпать конфетти. 7,

i <laughs> you Ты будешь себя считать совершенно счастливым человеком. Илья Лагутенко со своей группой Мумитроль. Окончился концертный праздник традиционным ярким фейерверком. Но на этом у меня все. Всем доброго, до свидания. Смотрите нас каждую среду на телеканале ТВ Б. Пока-пока.